Что же привезти полезного еще из Таиланда, помимо косметики? Хочу обратить внимание на то, что вот на вот этот пузыречек. Это травяные шарики, которые помогают от простуды, от боли в горле, от кашля и решают еще много стоматологических проблем. Если у вас проблемы с деснами, очень тоже они хорошо помогают. Далее это питьевой коллаген, который в дозировке 4000, и еще он с добавлением витаминов С и Е. Он представлен там в ассортименте в Таиланде. Очень вкусный сироп, который легко вот пьется. Также он с разными, есть добавками, с разным составом витаминов, с разными кислотами. Очень полезный для кожи и ногтей. Далее идет вот этот пузырек. Это мангустиновый йод, который является антисептиком, так же как и наш йод, только он не щипит ранку. Поэтому для детей укусы комаров, порезы, царапки, все он очень хорошо лечит. Очень хорошая вещь. Конечно же, многочисленная тайская косметика, которая является натуральной. Это и маски, и шампуни, и патчи, и мыло. Все очень хорошего качества. Стоит приобрести, попробовать. Итак, еще раз. Помимо косметики, это травяные шарики для проблем с горлом. Это питьевой коллаген, который намного лучше усваивается, чем коллаген в креме. И это мангустиновый йод. Спасибо за просмотр.